Привет, друзья! Всем доброго Челпанатинского дня. Мы вчера приехали в Челпанату, переночевали, вышли на прогулку. Ну, вчера еще, когда заезжали в город, были немного удивлены переменами. Хочу вам тоже показать. Вот это, друзья, въезд в Челпанату со стороны Бишкека. Вот так сейчас выглядит дорога, которая проходит через город. Полностью ее разобрали. Прям вот не просто меняют покрытие, а вообще грандиозно, так масштабно все. Начиная со всяких систем ирригационных, как правильно выражаться, не знаю. Ну, в общем, коммунальных всяких штук. В общем, все разобрали, расковыряли, и дальше еще покажу. Это вот только начало. Расширяют ее, прям много полос будет. И вот, конечно же, такие затруднения в движении получаются. Конечно, если не успеют они до туристического сезона, курортного летнего сезона, это тут так-то, когда вот этого всего не было разобрано, пробки были летом конкретные, особенно в выходные дни. Если не успеют доделать, ну, конечно, они стремятся к тому, чтобы этих пробок не было. Покажем дальше. Да, вот на той стороне мы видим, как сносятся мешающие здания. Тут вот столб практически. Наверное, будут убирать. Это телефонный, наверное. А может и электрический. Да нет, наверное, электрический. Ну, в общем, это не важно. А вот так вот где-то деревья убирают, тротуар сносят. Ну, окончательный результат потом посмотрим. Вот так вот роют, копают, ломают. Радует, что ломают для того, чтобы что-то новое построить, а не так. И техники очень много, дальше покажу. Вот такой ширины дорога будет. Кто здесь бывал, могут сравнить разницу. На этой стороне прям людям под воротами раскопали что-то, разломали. Здесь тротуар был, и экскаватор там стоит в кустах. Что-то будут прокладывать, воду или еще что-то. Вот так много очень техники строительной туда-сюда колесит. Тут вот шел тротуар и уперся в стену. Наверное, будут сносить, потому что дорога прям под стену и тротуара нету. Вот так. Места для тротуара не остается. Но это, скорее всего, незаконно было построено, потому что это видно невооруженным глазом. Еще кругом какие-то провода оборванные валяются. Вот как мы здесь видим. Часто встречаются такие вот заготовки под колодцы, люки. А вон там раскопали. Тоже что-то прокладывают. Очень много техники встречаем.
часто очень встречаются новые грузовики, другая строительная техника. Тут тоже что-то раскопали, разрыли. Вот это поворот. Так, это следующий после яхт-клуба поворот, получается, со стороны Бишкека. Что-то туда тоже возят. Часто видно, как грузовики оттуда едут пустые. Тут вот мы как-то были в прошлом году. Пальмы были посажены, и вроде как бы они живые. Что за вид пальм, который зимой должен не замерзнуть, морозостойкий. И вот так туда их очень много по всей вот этой улице. Да, друзья, вот эта улица ведет к Блондер пабу, да, вот как-то я снимал один раз на берегу озера. Все, конечно, сейчас пыльно, грязно, последствия этой стройки. И что вот мы удивились чему? Мы были здесь 3 месяца с половиной назад. В тот момент только технику подогнали, я вот заметил, чтобы разбирать асфальт. Они тогда только большой экскаватор слой снимал. Только начало города было с той стороны и с этой стороны. Но на данный момент много, конечно же, уже сделано. Но им тоже остается времени до пика сезона, где-то 3 месяца. Очень много вот таких бетонных блоков мы встречаем. Потом, ну пока я не знаю для чего они, для чего они будут служить. Так вот, там вон мост. Сейчас к нему поближе подойдем, строится. Это, друзья, вот поворот многим известный на Горького, тоже переделывается, обновляется, там тротуары новые. И вот площадка здесь вот в такой низине с памятником девушки тоже. Смотрим, там брусчатка новая. Вон там палета с брусчаткой приготовили, наверное, будут перекладывать. Ну и так вот это улица Горького, которая ведет на городской центральный пляж. Еще парк есть там новый, тоже я как-то снимал. Ага, девушка с чайками, наверное. Да, вот здесь строится новый мост. Часть пока старого еще функционирует. Половину нового закончат. Потом этим займутся, видимо. Будут ложить какие-то плиты, наверное. Устанавливать. Много неудобств, конечно, но ради результата, наверное, при хорошего результата потерпеть можно. Это мы пришли в центральную часть, дошли почти до центра Челпон-Аты. Вот тут мэрия города Челпон-Ата напротив. Кыргызтелеком.
Ну и вот часто встречаются вот такие вот конструкции, которые проходят под дорогой. Для кабелей, наверное, каких-нибудь и так далее. Стройка. Мэрия города Чолпон-Ата. Друзья, вот эти вот зеленые самосвалы, оказывается, походу они электрические. Шума двигателя вообще не слышно. Их таких здесь очень много. Интересно. Это вот музей и магазин народный, всем тоже известный, с барашком, с рестораном. Слой очень много снят. Толстый слой грунта снятый, мы видим, да, высоту метр, может быть, больше. В общем, вот так все это выглядит на сегодняшний день. Все усеяно этими материалами. Плиты, блоки, траншеи. Конечно, очень неудобно людям сейчас. А тут вот тоже посносили. Одни фундаменты остались и куча строительного мусора. Деревья, наверное, тоже будут убирать. Там мост строят. Сейчас поближе подойдем. Тоже, наверное, многие ходили по вот этой лестничке перед площадью с аттракционами. И это мы прошли въезд в резиденцию президентскую. Там детские площадки такие свободного входа. А здесь тоже он трасса идут с одной вышки на другую. Ну, в сезон функционирует какой-то экстремальный аттракцион здесь. Вот так. Вот оттуда сюда катаются желающие. И вот монумент есть, посвященный Великой Отечественной победе в Великой Отечественной войне. Всегда будут помнить об этом. Да, вот это вот новый мост. Рабочие китайцы, судя по всему, по разговорам, по языку общения. Ну, наверное, частично. Я люблю Чолпон-Ата.
Еще один какой-то дренаж, вероятно, для сточных вод под дорогой проходит. Вот там вот мы видим, открылся новый торговый центр Ордо. Уже функционирует. Так он выглядит поближе. Довольно большой. Ну, он еще не полностью функционирует. Ну, уже работает. А эта дорога ведет в Рохордо. Музей под открытым небом. Многие там были и знают, что это такое. И опять что-то под дорогой проложили. Видим там бобина огромная с проводами, наверное. Все заново прокладывается. В общем, так. Да, друзья, скорее всего, да, вот эти зеленые грузовики, и цвет напоминает о том, что они электрические. Между кузовом и кабиной вот этот черный ящик, я еще думал, что это такое, а там он даже знак высокое напряжение есть. Так что точно это электрические самосвалы. Мы ездили в Каракол, тоже было это, наверное, ну, в прошлом году, да. Там строят дорогу, и там в основном только вот эти грузовики были. Очень-очень много. Сотня, может быть, даже больше. Встречались на протяжении там многих километров. В общем, друзья, вот такая вот стройка здесь. Гремит. Масштабно. Должны успеть, я думаю, до сезона. Ну, как бы у них задача такая. Если не успеют, кому-то не поздоровится. Это вот многим знакомая Империя пиццы, Империя суши, сеть кафе, ресторанов. Там чуть дальше тоже всем известный в Челпоноте у Рыбака кафе. Всегда свою марку держали в последнее время, не знаю, не работали, они были закрыты осенью, сейчас открылись. Ну это, а вот так вот это все-таки все здесь выглядит. Ну все, друзья, хочу завершить ролик на этом и всем пожелать только добра, чтобы вы все видели, если что-то ломается, то только для того, чтобы там заново что-то построить, ну, а не разрушалось войной какой-то. Всем мирного неба над головой. Желаю здоровья и только добра. Ставьте лайки, если понравилось, или дизлайки, если не понравилось. Можете подписаться. В общем, до свидания. Всем всех благ.